Все вылила уже воду, Амаранта? М? Ой, интересно, водичка, да? Ой, хорошо. Ой, как получилось хорошо. Молодец. Молодец, хорошо получилось. Угу. Биби, это тетка твоя налила воды. Ага. Ей нравится переворачивать воду. Да, Амаранта? А ты куда лапой лезешь еще? Ты, тетин воспитанник. Куда ты лапой лезешь в поилку? Угу. Амаруля. Араманта. Араманта. Амаранта. Амаруля, посмотри на меня. Амаранта. Амаранта, посмотри на меня. Ах ты морда. Чему ты учишь племянников? Объясни мне. Шура. Шурка. Шурка. Минчик, хороший мальчик.